Добрый день, друзья мои. Я вас поставлю где-нибудь так, чтобы я вас видела. Рассказываю историю сегодня страшную вам и хорошую тоже вам. У нас Гоша позавчера был в Макдональдсе, купил Макдональдс или КФС, или нет, или Бургер Кинг, что-то вот из этой дряни, наелся, какое-то невероятное количество бургеров съел, и, конечно, ему ночью было плохо. Я буду делать дела, потому что мне нужно заправить постель. И, в общем, ему было очень плохо, и он у нас очень страдал всяческими отвратительными процессами, которые происходили, процессы очищения организма. Он проспал вчера весь день, он проспал сегодня всю ночь, он проспал позавчера всю ночь. И, в общем, проснулся сегодня в хорошем состоянии, в нормальном. Так что Гоша у нас приходит в норму, и жизнь продолжается. Что я вам хочу рассказать, друзья мои? У меня сегодня была ночью такая история. Егор был уложен, как бы он уже уснул. И вот я, почти засыпая, поймала себя на том, что кто-то чихает в квартире. Кто-то чихает и с регулярной периодичностью, и это меня очень настораживает. Поскольку очень жарко, я подумала, что проблема в кондиционере. Я выключила кондиционер и пошла посмотреть по квартире. Может быть, это птицы шалят, или, может быть, Ева. Я подошла к балкону, стала у окна для того, чтобы через большое окно, оно у нас до пола, наблюдать за собакой. У нее был ночной променад, днем она спит, потому что очень жарко, двигаться тяжело, а ночью она поест, попьет и начинает делать себе мацион. Бродит, ходит, пьет воду, разминается, но никаких регулярных чихов у нее не происходило, никаких звуков она не издавала. Сережа в своей обычной манере похрапывал, но, зайдя в комнату, я опять услышала, что в моей спальне кто-то чихает. Вот у вас было такое? Обойдя все, не найдя причины, я подумала, ну бог с ним, не буду обращать внимания. Мало ли, что это может быть. В какой-то вентиляции что-то там происходит, и это может быть совсем безопасно. Только напрягает слуховой аппарат и мои нервы. Ну вот, я уснула, и сегодня утром я проснулась, и опять пошла в душ, захожу, и слышу, что кто-то чихает в душе. Знаете, чих такой, как будто чихает котенок или кошечка. Такой чих, чих. Как вот они чихают, да? Коротенький, маленький, но регулярность есть некая. И вы знаете, что? Оказалось, что это моя зубная щетка. Что-то у нее внутри происходило, и она начала издавать такие звуки, которые не давали мне спать всю ночь. Вот такая у меня для вас страшная история, которая закончилась хорошо. А я пойду заправлять постель. Так тоже бывает, знаете, позвонил такой, говорит, через 3 минуты жду тебя внизу, и уже внизу через 2. А я бегу к нему. Такая же, только зеркальная, да? Зеркальная, говорит, что чуть побольше, но не такая же.
давайте расскажем тогда про эту реально очень, по-моему, интересную квартиру. Вот сразу видно, что в квартире жили европейцы. Очень много таких аксессуаров, причем вот очень таких своеобразных, интересных. Нет электричества, ёп. Очень много симпатичных аксессуаров. Вообще так все очень стильно подобрано на самом деле. Вот мы сейчас пойдем, вот просто на детали обратите внимание. Смотрите, есть прихожая, достаточно большая. В ней утоплен шкаф, но он явно маленький. Здесь надо шкаф делать большой, вот прям во всю прихожую. Хороший шкаф, мне нравится. Нет, ну если его сделать вот так вот, зеркальным, да, туда впихнуть можно слона. Ну да. You can put the elephant if you make bigger. Ну что, пойдемте тогда, да? Очень интересная планировка с той точки зрения, что форма самой квартиры, да, самих спален, самой гостиной очень интересная. Плюс любимая нами барная стойка. Две комнаты изолированных? Да, две комнаты изолированных, очень интересно сделано. То есть два балкона, два санузла. Очень интересный санузел, он проходной к гардеробной. Давайте пройдем. Давайте пройдем, да, окей. Раздельные Давайте начнем, комнаты. да. Значит, здесь отдельная небольшая прихожая, которая разбивает нам вход на две спальни. То есть спальня номер 1, давайте вот ее посмотрим. Тоже здесь, заметьте, прямых углов нету вообще, да, исключительно такими трапециями все сделано, да. Можно везде выровнять скошенные мебель. углы, да, но она очень интересная при этом, на самом деле. Двуспальная кровать, да, очень все светлое. В общем, несмотря на странную реально форму, все можно расположить. Да, в общем-то, хозяева и расположили достаточно грамотно, мне кажется, да. Страшно. Смотрите, как много всяких разных симпатичных аксессуаров. Там лампочки, да, вот эти симпатичные, вот эти висюльки забавные. Смотри, две мышки сзади тебя. Очень интересная форма комнаты. Можно выровнять грамотной мебелью. И вот эти вот пустующие углы тоже можно заполнить да, мебелью. да. Очень хороший выход на балкон. Маленькая такая камерная лоджия. Уютный, да, такая камерная, да, как говорится. И она граничит со второй спальней, но выхода со второй спальни нет. Пойдемте ее посмотрим. И по дороге заодно посмотрим очень интересную вещь. И мне нравится, что маленькие комнаты, окна, они для нас как-то более привычны, чем большие. Маленькие Смотри, окна. сам комплекс получается два блока, и мы между улицей Барбарос и набережной. Это блок, который ближе к набережной. То есть, по идее, первая береговая линия, тут действительно по подземному переходу, и ты на море. Домик Немо, вот прямо скажем, да, об этом говорит нам камин на балкончике, который мы еще посмотрим. А что за полы? Полы натуральный камень, да, совершенно верно. Ты так обращаешь внимание, да, на интересные детали. Смотрите, спальня номер 2. Да, тоже вот сколько? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, 9 углов. Не 4, а 9. Вот. Но тем не менее, смотрите, все обыграли, все очень интересно, все, так сказать. Еще одно окно закрыто жалюзями. Можно поднять, давайте посмотрим. Смотри, маленькие картинки какие симпатичные. Вот вид на море вам небольшой, да. Да, маленький вид на море есть. Все подобрано, да? Да, И да. мебель такая на деревянных ножках. Все и очень здесь интересно. ненавязчиво, Да, не вычурно, вот очень упрощенно. утка в сапогах, она тут не в единственном экземпляре. Да, смотрите, там лампочка. Очень вид интересный, кстати, из всех спален, вот именно на инфраструктуру, да, то есть... Скажи, пожалуйста, эту проводку можно как-то спрятать, которая тут торчит, там торчит? Ну, конечно, можно, да. Квартиры, конечно, потребуют каких-то вложений. Угу. Безусловно, да, то есть тут есть такие решения неочевидные, например, действительно вот эти закрепленные лампы, и к ним шнуры прокинуты просто по стене. Угу. Их надо будет утопить. Но это вопрос реально там максимум 3 дней решается. Нужно заняться, да. Да. Но интересный потолок, разноуровневый. Здесь выше, здесь ниже. Ниже, да. Такой здесь интересный. за порталом, а так, кстати, арочный проем, тоже потолок вот другой, чем по высоте, дальше да. В коридоре или в комнате. Сюда, Давайте. покажем. Здесь нет света, Санузел, да. но санузел в хорошем состоянии. Встроенный унитаз, да, хорошая подвесная раковина. И плитка не навязчивая, не яркая, бежевая, очень приятная. Смотрите, что ванная здесь с самое секретом. интересное, Света. Угу. Это, Дальше проход. Есть еще одна гардеробная, комната. Да, совершенно, да, просто Здесь реально стоит полноценная бойлер, здоровая что гардеробная. очень здорово. И стиральная машина. Она не на кухне и не в прихожей, что тоже очень классно. Поставить полки и... Да, вот здесь это вот сушильная, я сушилка. так понимаю, да, совершенно верно. Да. Она, Речные. видимо, опускается вниз. Речные потолки. В общем, все Очень интересно, приятно, да. Ну и пойдемте Хорошая в плитка гостиную. на Самое полу. интересное, по-моему, здесь помещение, это гостиная. В гостиной есть еще санузел. Да. Не зайдем туда? Ну, в общем, да, санузел, кстати, достаточно большой, да. Тут полочки мешают Интересная полноценно открыть, да. Душевая такая. Ну, света нет, да, к сожалению. На полу плитка. Там Да. положено. Опять уточка в сапогах. И смотрите, самое оригинальное, здесь вообще все помещения оригинальные. Прям. Да, при входе здесь очень интересный потолок. Такой
как бывает в храмах. Знаете, такое интересное, такое ощущение необычное. Кухня достаточно старая, техника тоже старая, подлежит замене, но в идеальном состоянии вся мебель. Может быть, нужно еще там что-то дозаказать, дозастроить. Но задумка сама и планировка очень удачная. Здесь шкафы, которые имеют столешницу и увеличивают рабочую поверхность. И с этой и с той стороны они имеют распашные дверцы, и там полочки со всякими нужными бытовыми вещами. Вообще здесь система хранения так, в общем-то, представлена хорошо, но если еще добавить, будет не лишнее. Вот такой предбанник, который ведет на кухню. И здесь вход, который отделяет уровень другого потолка, прямо в гостиную, в огромную. И здесь две зоны, обеденная и зона отдыха. Здесь мебель стоит от балкона. Интересное низко поставленное окно с ограждением для безопасности. Маленькие милые детали здесь есть, но их можно убрать. Здесь точное освещение, это ж точное, да, называется, по 4 углам. И основной свет вынесен над столешницей, что делает, в общем, интерьер более интимным, как мне кажется. Еще вот над этой поверхностью тоже есть дополнительное освещение и на кухне, на потолке. И все украшено вот такими какими-то плантаторскими элементами, интересными потолками. В общем, я не вижу здесь там плесени или протеков. Может быть, ремонт сделан недавно. Но, в общем, квартира в хорошем состоянии. А еще очень радует натуральный камень на полу, который, конечно, менять вообще мрамора, да, не хочется. И подоконник из мрамора. И вид какой шикарный из окна. Вот опять же, вот вид, реально, ты видишь инфраструктуру, не улицу, не дорогу, а вот бассейны, да, зелень, красиво очень, я считаю, хороший вид. Да, замечательно. Да, очень красиво. И находимся мы в центре практически, да? Да, да, мы в центре находимся. И вот такие же приятные балконы напротив. А в центре мы находимся практически на первой линии. Мне нравится здесь сам интерьер, само расположение. Вот эта игра потолков с разным уровнем. Единственное, что мне кажется, здесь может быть маловато света. Ну, можно дополнительно поставить торшер сюда, да, и пару настольных ламп. Надо, да, ламп. что-то сделать, поиграть, да. Вот эти лампы прикольные, но стол, да, это здорово. Мне кажется, да, хороший, нормальный стол, стабильный, деревянный, натурального дерева, на железных, вечных, металлических ножках стулья тоже такие. В общем, как европейцы любят, покупают на века. Даже журнальный столик. Да, там бывает очень изящный, на мой взгляд. Ну да, да, даже этот журнальный столик, видите, какой качественный. А кресло прямо, диван прям как наш по цвету, да? Вот такая квартира прекрасная. Мне очень нравится. Здесь она своей атмосферой, интересным дизайном, интерьером. Вот так вот выглядит вход в две спальни. Одна и вторая. Здесь как ты заходишь, и сразу тишина такая нападает на тебя. Мне кажется, что делать его более современным, этот интерьер, не нужно, потому что вот все играет на руку. И мебель, и арки, и высокие потолки, и вот эти люстры. Все подобрано интересно. И даже вот видно, что люди творческие здесь жили, гуляли по берегу и создали такие композиции из того, что находили на берегу моря. Интересно же, правда? Все применили в дело. Еще хотела добавить по поводу кухни. Вытяжка здесь, несмотря на то, что она на уровне глаз практически, но она настоящая, которая выходит на улицу. Вот здесь. Это не такая, не фикция. Да. Это очень большой плюс. Выходить грязно? Да, на балконе есть, ну я выйду, фонарики такого дневного света, видите, тут вот прикручены. И на балконе есть еще камин. Балкон достаточно просторный, это второй. И мне кажется, что он рабочий, потому что там вот, если не закрыли, не забили, то очень даже симпатичная вещь. Вот. Можно остеклить, вот как напротив в доме, видите, есть застекленный балкон, да, тогда будет намного комфортнее и уютнее. Друзья мои, есть вторая квартира, такая же уникальная, с мебелью до потолка, вот хорошего качества мебель. Здесь жили европейцы, все очень чистенько на полу, натуральный камень. Справа по коридору у нас
небольшая прихожая, арочный вход, другой уровень потолка. Здесь такой он высокий уровень, видите, такой необычный. Прям какой-то как будто я в храм попадаю или в капителий. Здесь у нас вход на 3 стороны. С одной стороны спальня, очень интересная, с выходом на балкон, с маленькими хорошими окнами, с нейтральной, спокойной мебелью. Вся квартира в натуральном камне. Такая большая интересная кровать. Дальше мы идем в другую спальню. О, тут мужчина у нас появился, в которой есть окно, кстати. Даже 2. Это не выходит на балкон, а то выходит, интересно, на балкон. Походу, что да. Нет, окно, там тоже одно окно выходит на балкон. Здесь у нас тоже есть на балкон открывающееся окно. Красивое фисташковое покрывало, все в тему, все такое слоновой кости. Светильник отдельный, комод. Ну, можно поиграть с мебелью. Здесь есть для этого пространство, все варианты. Санузел отдельно, света нет, ну, не включили. Тоже очень хорошая бежевая плитка, в идеальном состоянии. Сантехника, хорошие стены. Здесь тоже, видите, гуляли по берегу, сделали. А что тут написано? Мне кажется, не знаю. Не знаю. По ходу в коридоры здесь есть еще одна душевая комната, санузел полноценный, в общем-то, с большой раковиной, зеркало. И мы заходим в очень интересную большую гостиную. Сколько гостиной метров здесь? 40 метров. 40 метров. Вынесены 3 светильника. Она кажется меньше, но Да. большая. Ну, и зонированная кухня. Кухня зонированная. Очень интересно. Дополнительные рабочие поверхности с мраморной столешницей, с распашными шкафчиками внизу, в которых хранится всякая нужная мелочь. Здесь можно усложнить мебелью. Здесь рабочая поверхность. И здесь можно усложнить мебелью. Здесь выход на балкон. Очень интересный. Техника немножко подуставшая, можно поменять, но сама мебель в хорошем состоянии. Смотрите, какие здесь точечные светильники. Специально для этой зоны арочный вход такой интересный. И разный уровень потолков. Здесь пониже, а там повыше. 2 вынесенных отдельно светильника сюда. Здесь можно проработать, шкаф поставить тоже. Есть для этого возможность. Большой стол для гостей. Здесь тоже есть варианты для какой-то мебели, для хранения, для комодов. Хорошая прочная столешница на железных ножках, вечная, стулья плетеные из натурального материала, тоже на железных ножках. Пол у нас натуральный камень, бежевый, очень спокойный, нейтральный отсутствующий диван, такие же милые кресла, окно с решеткой безопасности, из которого можно смотреть на зелень и приятный бассейн, на свой или на соседний с горкой. Здесь есть выход на балкон. Это мебель балконная, тоже в идеальном состоянии. Смотрите, какая плетеная, натуральная. Маленький мониторчик, телевизор. Люди не сидели у телевизора, а гуляли. Поэтому квартира в хорошем состоянии. Такое ощущение, что здесь, в общем-то, особо не жили, приезжали и только отдыхали. Ну, отдыхали с компанией, да, все для этого есть. Да. А на балконе, наверное, есть каминчик. Давайте пойдем посмотрим, что там. Ага. Есть ли там каминчик? Давайте посмотрим. Ой, какая милота. Да, тоже есть камин. Он здесь не крашеный. Возможно, он может быть рабочий, но его не использовали. Очень милая вещь такая. Здесь кондей такой поживший. Можно тоже его поменять. И очень большой балкон с керамической плиткой в отличном состоянии. Лампа дневного света. И здесь вы можете увидеть море. То есть это первая линия, друзья мои. Первая линия. Чисто мое, я тут, знаете, так вот раз и зависла, думаю, о, смотрите, там качели кресла, здесь шкафчик такой с сушилочкой, там внизу велосипед, тут вообще все загородили, сделали, здесь чулан такой классный, там тоже люди любят посидеть, в общем, есть что посмотреть, жизнь соседей будет у вас интересным развлечением, тем более, что соседей у вас много, можно махать друг другу руками. Ну, вообще, отличный вид из этого балкона. Здесь соседний бассейн, это бассейн дома, это бассейн тоже соседний. Здесь есть, вот там вот, по-моему, душевые, не вижу что, но вот есть где посидеть и отдохнуть. Народу немного, видите, нет арендаторов, которые массово приезжают и живут. В общем-то, здесь 2 корпуса, да, как я полагаю. Да, они похожи по цвету, значит, это родные. Один корпус выходит на Барбаросса, этот корпус лучший, смотрит на море. То есть это первая линия. В общем, короче,
тот, кто здесь купит квартиру, тому вообще классно повезет. Повезет, повезет. Как здорово. О, смотрите, как там люди кайфуют. Боже, какие они счастливые, а. Какие они счастливые. И вы будете таким же счастливым, живя здесь, имея такой прекрасный вид с балкона. Еще раз хочу показать вам эту квартиру. Несмотря на то, что здесь нет дополнительной комнаты для хранения, я хочу вам еще раз показать вот эту вот уникальную, красивую площадь. Какая квартира тебе больше нравится? Дополнительная? Слушай, ну та практичнее, там все-таки гардеробная есть. Но это уютнее. А это светлее, это как-то уютнее, да, мне она Уютнее, больше да. нравится. Более теплая, да? Такая Да, холоднее что-то не такое. какая-то. Смотрите, такой самый обычный турецкий дом с мраморными лестницами. Так, сколько квартир? 4 квартиры на этаже. Практически не слышно ничего друг о друге. Выход на черный вон там вот по лестнице винтовой на улице. Так, вот есть такой лифт. Надо что-то нажать. Нулевой, наверное, да, нажимаем. Закрываем двери. А такой, в общем-то, старенький лифт. Ну, работает. Чистенький, намытый. Все очень чистенько. Поскольку тут живут европейцы, тут, наверное, все уже давно отработано. И Серегу вытащил из дома просто за 3 секунды. Поэтому не обращайте на меня внимания, лучше смотрите то, что я показываю. Какой, смотрите, лифт интересный. С каменным полом. Это же. Так, открываем парадную, выходим. Ой, везде картинки висят. Смотрите, как здорово. Это тот блок, который смотрит на море. Объявление. И сразу на улицу. Вот сюда можно выйти на море. Скорее всего, живет как Уджи. А вот человек просто взял и остеклил первый этаж и не парится. Никаких решеток тебе, ничего. Сушилка там у него. Вот такой интересный балкон. Так, пойдемте на выход на Барбаросса. Очень большая территория. Соседняя тоже классная.